Доброго времени суток, дорогие друзья. Рядом со мной замечательный человек. Это Олег Успенский, Всем добрый день. автор-исполнитель собственных песен. Вот, и человек, который живет такой очень яркой, насыщенной жизнью. Человек, который родился в Казахстане, который жил какое-то время в Ростове-на-Дону, уже 13 лет живет в Москве. Я 2 года назад с ним познакомился, был в гостях. Вот, спасибо за то, что вот с супругой, так и с дочерью, со всеми приняли меня очень тепло. Такая у нас такой теплый ужин состоялся. Вот, воспоминания, уже 2 года прошло, думаешь, как быстро течет время. А сегодня вот на программе мы послушали песни в исполнении Олега Успенского. Я хочу сейчас задать тот вопрос, который уже, может быть, задавал. А, Как пришла идея вот именно заниматься организацией в Москве? Уже много лет он занимается в Москве организацией концертов памяти Александра Барыкина. И очень хорошо, кстати, ты поешь его песни. Вот расскажи, как эта идея. Я понимаю, что... Ну, еще раз, пожалуйста, расскажи нам. А это даже может быть не идея, а призвание. Вот помните, как пел Баста у нас поет? И по законам сансары будут петь голосами своих детей, да? Мгм. Вот я считаю, что если человек талантливый и выдающийся, вот кто-то должен продолжать и то, что он не успел досказать, и напоминать о том, что он сказал. Вот, и у меня как-то, наверное, вот у меня много связано, что с семьей Барыкиных, поэтому я как вырос на его творчестве, впитал, это мой учитель был, практически на его песнях учился петь, поэтому я просто не мог иначе поступить, нежели я поступил, вот как вот проводил вечера и пытаюсь проводить их, насколько сил хватает. Поэтому, соответственно, да, я вот такая идея, она, я же говорю, это не идея, это, наверное, бытие мое бытие, вот я так живу, я этим живу. И я предлагаю всем ВКонтакте, в Одноклассниках находить Олега Успенского «Москва». И там у тебя, наверное, видео можно посмотреть. YouTube И канал, да, ну и YouTube там канал везде есть, есть да. видео, да, везде Так есть что на видео. YouTube канале тоже Олег Успенский. Вот. И концертные записи, и коллектив музыкальный с тобой работает. И необыкновенно душевное исполнение, мои дорогие друзья. Я сегодня сказал о том, что вот там одна песня, которая, ну, я, конечно, в шутку сказал, что Стас Михайлов отдыхает, потому что вот это вот такой всплеск эмоциональный и вокальный, вот песни признания в любви женщине, на самом деле вот такой романс, которых редко можно услышать, и он действительно трогает. Насколько я, так сказать, немножечко скептически уже как отношусь к множеству песен, меня проняло прям на самом деле, потому что чувствуется, что вложена душа. Вот. Расскажи, пожалуйста, об этой песне. Я просто ее рекомендую послушать многим. Ну, песня называется «Как же ее не любить». История интересная. Мне ее подарил мой друг, поэт, автор, Художник и поэт, исполнитель. как Да, мой песня. друг художник и поэт, да, Виталий Гордей. Вот, он очень талантливый, очень хороший человек, друг надежный. И прям, я не знаю, я вот с ним концерты, мы вместе ездим, кстати, вот и в Ростовскую область мы даем совместный концерт. М. 50 на 50 вот, на зал работаем. Вот, он написал вот эту песню вот, и подарил мне к дню рождения. И я ее просто сделал в гитарном варианте, вот как романс. Она и написана как романс. Ну, я романсы петь не умел и не умею. Я ее спел так, как я вот представляю себе, не по законам романса. Она Вот, такая, как по баллада канонам. Да, она получилась. получилась как баллада, ну, такая вот, своеобразная такая Лирическая такая лирическая была, да. баллада, да. Но там я рассказываю именно так, как я чувствую любовь. Все мы любили, любим. И вот я сумел передать в этой песне вот эти вот чувства как-то. Ну, насколько я сумел, это уже оцените вы, слушатели наши. Вот. И я рад, что буду, если кому-то она будет по душе. Спасибо. И хочу еще сказать, что вот рецепт хороший сегодня я услышал от тебя,
как всем нам вот в эти непростые времена, как нам всем, вот все время, я все время говорю, что кризисы всякие любые, да, и всякие войны, и всякие вот эти вот какие-то Потрясение, да. потрясения, и все начинаются сначала у кого-то в голове, а Мгм. потом уже начинает трясти все, трястись остальное все как-то по цепочке, да. Вот, тем не менее, как нам сегодня успокоиться и все-таки понять, что наша страна, она, наверное, богоизбранная, во-первых, она у нас э, непобедимая, и она уже это доказала много раз, история повторяется. Как, как твой рецепт вот этот я хочу услышать. А он совершенно прост. Если посмотреть на планету Земля, вот Россия занимает часть суши, которая выглядит как мозг этой планеты, поэтому, естественно, нам Господь дал вот такую большую духовную составляющую. У нас много конфессий, у нас многонациональная страна. Вот, мы всегда жили в мире, где-то были, может, какие-то трения там небольшие, но, слава богу, вот мы все умели всегда решать за столом, да, Да, можно и так то сказать. они были всегда искусственно кем-то созданы, Да, опять да, же. да. И опять же, вот повторю, как говорит наш президент Владимир Владимирович Путин, у каждой проблемы есть фамилия, имя, отчество. Да. И нужно найти инструмент, чтобы с этим фамилией, имя, отчество как-то решать вопросы, да, каким-то образом. А вообще, я, конечно, всем рекомендую и хотел бы, чтобы мы все были, уповали на Бога и были добрыми, и жили только любовью. Я знаю, это очень сложно в материальном мире жить, потому что это вибрации. Мы живем в материальном мире, у нас вибрации довольно-таки не тонкие, а грубые. Вот, хотелось бы, вот, чтобы все переходили вот под те вибрации, которые сегодня на Земле. Я вот уже говорил, до 90-го года сердцебиение планеты было 8,9 Гц. Оно измеряется в герцах. Вот, а сейчас 180. Вы можете себе представить, что творится в мире? Да. Почему происходят войны, катаклизмы природные, все. Почему мы нервничаем, почему Да, состояние почему стресса. мы пребываем, да, в таком вот состоянии неадекватном порой. Поэтому я всех призываю вот подстраиваться вот под эти тонкие вибрации, вот жить вот это вот, может быть, меньше материально, больше духовно, ну хотя бы задуматься об этом, хотя бы какие-то шаги делать. Вот, когда человек начинает задумываться, он начинает менять себя. Вот я желаю, чтобы все мы любили, было мирное небо, и мы горе не испытывали. Это мои пожелания ко всем людям на Я земле, не еще только хочу, в знаешь, России. что, чтобы ты рассказал вот о песне «Венеция», которая вот попала и за пределы, звучит за пределами России, ротируется в разных странах. Вот, как это произошло. Все элементарно просто, потому что очень талантливые люди ее написали. И я И просто, талантливый человек спел. я просто сумел, может быть, вот это вот то, что было написано Георгием Барыкиным, Вячеславом Качиным, исполнить в правильном направлении, так сказать, и передать те эмоции и те вибрации, которые были заложены изначально в написании этого произведения. Соответственно, мы разместили на топ-хит, и она попала на ротацию не только в России, но ну и в страны зарубежья, нашего бывшего постсоветского пространства, а сегодня это Евросоюз. Я хочу сказать, что Гоша Барыкин, Георгий Барыкин, он вот очень талантливый человек и тоже талантлив по-своему. Но вот то, что он продолжает дело, которое вместе делаете, сохраняет достояние, наследие своего отца, вот здесь вот я преклоняюсь перед его этой миссией, потому что некоторые не, скажем так, нечистые на руку Да, да. люди пытались отобрать авторские права на произведение Александра Барыкина. Вот. Но на самом деле все равно всегда правда, она всегда, как бы сказать, восторжествует. И сегодня я хочу пожелать тебе, чтобы вот все задуманное вот обязательно осуществилось, чтобы мы услышали на виниле и увидели на видео твой юбилейный концерт, который назывался «55-я ступень», да? Правильно. Вот, очень такая символическое название, еще там, это потом уже вы услышите в передаче. Я хочу сказать, чтобы ты оставался таким же светлым, энергичным и несущим миру свет человеком,
Вот. Ну и, конечно, творческих успехов и семейного счастья. Спасибо. Всем любви и благополучия. Всего доброго.